Вот такой аппарат. Chevrolet Aveo. Полетел стартер. Ни с того, ни с сего. Работала нормально. Завелась, заглушил, перестала. Нажимаешь, часы аж притухают. Движочек 1 и 2. Чтобы долезть до этого стартера долбаного. Стоит аж вон там. Его из-за проводов за шлангов не видать. Но попробовать можно залезть отсюда. Открутить. Ну, либо снизу снять защиту. И тогда оттуда еще, если даже есть яма, вообще удобно будет. Оттуда 2 болта открутил стартера, снял провода и снимается. Но это очень, блядь, жесткая вещь. Легче отогнать на СТО, отремонтировать. Ну, попробовал сам. Стартер снимал, правда, блядь, 4 часа, блядь. Потому что делал с земли. На вот таких вот накладках наехал. Очень неудобно. Снял, оказалось втягивающее, замкнуло. Стало брать на себя. Поменял втягивающее. Покупать и ехать. В городе далековато ехать. Пришлось в местных магазинах. Все облазил, посмотрел. На Chevrolet нету. Нашел замену. Вот. Сейчас покажу. Это его родное втягивающее. Так она тут. Вот. Т4. Хрен поймешь, Т4 вроде. Все вроде срабатывает, все вроде бы. Но походу замкнули пятаки. Потому что никакого возбуждения нету. От тока, блядь. Вот поменял это вот все. Пришлось аналог. Где он тут у нас написано? Подходит втягивающий 1 в 1. Вот. Chevrolet Lanos и Deo Nexia. Втягивающий 1.1. Цена вопроса 1100 рублей. Так что может кому будет пригодиться это видео. А то надо только такое. Двигателя, в принципе, и стартера у них одно и то же. Так что все взаимозаменяемое. Заводится с полпинка. Чтобы не бегать Chevrolet искать. А то по ВИН-коду, по названиям, блядь. Обыкновенно Deo Nexia ставишь и поехал. Двигатель 1.2. Так что никаких не будет проблем. Все, кому помог, всем удачи.